Напряжение на кыргызско-казахской границе нарастает. В очереди на пересечение контрольно-пропускного пункта стоят больше 500 фур. Среди вывозимого груза товары народного потребления, фрукты, овощи и многое другое. Пока правительство думает о том, как выходить из сложившейся ситуации на кыргызско-казахской границе, бизнес-ассоциации пытаются облегчить неожиданно усложнившуюся участь предпринимателей и перевозчиков. Водители по 5-6 суток стоят в очереди. Чтобы сохранить по максимуму груз, им приходится держать холодильную установку в рабочем состоянии. Да и чтобы просто не замерзнуть, тратить десятки литров топлива на обогрев, не говоря уже о питании и штрафах за срывы по поставкам. Некоторые до сих пор еще не знают собственную сумму ущерба. Они везут, например, виноград, и он еще не дошел до точки, где его потом можно будет скрыть. И вот когда там уже будет на месте эти люди, вот тогда они только смогут посчитать, какая сумма ущерба. Я буквально в субботу разговаривал с владельцем компании, говорит, у меня 5,5 миллионов сомов потери. Это транспортная компания. Они на перевозках имеют 5,5. Но эта компания вместе оплачивает 500 000 сомов налогами. Если ранее возмущенные происходящим водители и владельцы грузов просили правительство возместить им убытки, связанные с простоем, то сегодня у предпринимателей просьбы сменились требованиями. А к незапланированным дорожным расходам добавились еще выплаты по кредитам и налоги. Проблема не решается. Сезон торговли на рынках сорван. У людей кредиты. У людей проценты, у людей налоговые обязательства, у людей закуплены товары, которые ждут целый год. Но сегодня я официально прошу правительство не пересмотреть, а освободить от налоговых и социальных выплат обязательств предпринимателей, пострадавших и добросовестных налогоплательщиков. Долгое ожидание и финансовые потери здорово накаляют ситуацию. Водители на нервах. В такой ситуации и мелочь может спровоцировать конфликт. Однако строгий порядок подрывают некоторые хитрецы. Например, появились так называемые толкачи, которые своими способами помогают пересечь границу. Находятся и те, кто пытаются вклиниться в строй без очереди. Уже пару таких водители пресекли самостоятельно. Из 2 патрульных машин, которые дежурили ранее, сегодня почему-то осталась только одна. Однако проблемы есть не только с товаром, который вывозится из Кыргызстана. Досмотру подвергаются и кыргызские машины, следующие транзитом через Казахстан из третьих стран с маркировкой ТИР. Не пропускали именно машины из Кыргызстана. Российские и белорусские проходили без проблем. С наших требовали проход шириной 90 сантиметров от пола, чтобы пограничный контроль мог осуществить проверку. Место по выгрузку этого прохода даже не предоставлялось. Эта проверка должна осуществляться именно таможенными органами. Хотя их там не было. Были только пограничники. Когда ситуация вернется на круги своя, неизвестно. Пункты так называемой дорожной карты, призванные отрегулировать вопросы транспортного, ветеринарного, фитосанитарного контроля на границе, разработанные 2 правительствами, вроде обговорены. Однако сроки не обозначены. Потому представители Национального альянса бизнес-ассоциаций говорят о диверсификации, поиске альтернативных рынков сбыта и налаживании новых транспортных коридоров. Сабина Дамаскина, Асхат Ибраимов, НТС.